Братва, все-таки вирішив я виставити машинку на продажу пріуса свого свого польського пріуса, який на газу, в якому є печатка таксі. Ну, таксував я 2 тижні на ньому всього. І все час, всі два роки, які він в мене був, я тільки на ньому просто їздив. Дівчина їздила і все. В таксі він був ровно 2 тижні. Вірте, не вірте мені, все рівно абсолютно. І що виходить, на газу. Печатка есть, я ее не снимал, потому что я думаю, эксплуатируется. В такси в основном люди любят такие машины. я просто думаю, уберу печатку в такси, а вдруг кто-то будет именно для такси ее куплять. Типа, печатку в такси убрать всегда успеешь. Страховочка актуальна, э, техогляд актуальный, все актуально. На машинке почти в Сиви поехал, надо переднюю ходовочку глянуть, потому что реально по ходовочке что там стукает. Цена вопроса, но ну, я уверен, что будет максимум до 800 злотых и катализатор. Цена вопроса 800 злотых узнавал. Надо катализатор тоже, типа, починить. Ошибочка светится. Батарея, батарея именно гибридна. Тут стоит нова. Ну, не нова, конечно. После регенерации, короче. Я и менял, отдал за это деньги не маленькие. Год назад, год назад отдал за це. А так, все, машинка Сиви поехал.